Приветствую вас, мои дорогие друзья! Сегодня с вами я, Светлита. И давайте что посмотрим у нас на пороге. На пороге что же ждет нас? Будем смотреть с вами на карте, на колоде. Карты называются Безумная луна. Безумная луна. Так, что-то мчит уже, спешит, что-то там спешит. О, Господи, кто-то сидит и переживает. Четверочка мечей. У кого-то депрессия сейчас. Время депрессии. Если вам подходит сигнификатор личности, что вы сейчас грустите, что-то не решается, да, у вас. Что именно не решается? Давайте посмотрим. Кто-то там приходится, да, судиться с кем-то, либо идет вот сейчас суд. А суд такой, что приходится, хочется какой-то справедливости, чтобы она восторжествовала, приходится с кем-то добиваться ее. Есть кто-то, кто боится, да, в одиночестве, кто-то находится, иерофант, отшельник. Но здесь как будто нет победы над трудностями. Приходится защищаться. От кого вам приходится защищаться? О, Господи, в общем, от какого-то пажика. Ну, смотрите, друзья, какой-то пажик здесь, видите? Заколебал кто-то, кто, в общем-то, покоя не дает. Вот здесь вот так выходит паж мечей. Ну, что паж мечей? Кто-то, кстати, кто-то может подглядывать, посматривать. Ну, может быть, у вас есть, кстати, канал. Какой-то есть такой сумасшедший поклонник, да? Подкаблучник какой-то. Шучу. Ну, я просто прикалываюсь. Я даже знаю, кто у меня смотрит меня. И без карт, естественно. Карта — это просто инструмент, еще раз, да? Интуиция, если она есть, то она есть. И тут уже никак без этого. Она просто есть, от нее не открестишься. Это дар небес. У человека, у каждого есть интуиция, в большей или меньшей степени развитая. Итак, мои дорогие друзья, смотрим дальше. Если вам подходит сигнификация личности, значит, это кто-то, кто поссорился очень сильно, либо идет какое-то разрушение, может быть, для кого-то проиграть, а кто-то развелся, может быть, по карте у нас вот этой вот башни, здесь может быть все что угодно. Кому вы, может быть, кому-то вы, а кто-то вам, да, там. В общем, здесь у каждого свое общий расклад. Крылья, как говорится, подрезал. Снял корону, попытался замахнуться на вашу корону, да. То есть увидел в вас некие способности, хочет тоже себе так позавидовал, захотел тоже корону вашу себе на голову, вас друзить. Здесь может так проиграться. Вот сигнификатор личности. Что еще? Кто хочет победы. Но здесь нету чего-то. Нету здесь что? Здесь очень тяжело кому-то, потому что он возомнил о себе, что он маг. Видите, манипулятор такой, маг. Знаете, хочу в этом видео рассказать как раз-таки. Иногда людей ты терапию проводишь, работаешь с ними или дружишь, там по какому-то проекту у вас приходится вам сталкиваться вместе. И бывает так, что люди просто для того с тобой общаются, для того, чтобы тебя победить. То есть желает тебя просто как бы забрать твое, да, то есть там как-то показать свою силу, как-то продавить, как-то манипулировать, как-то там попытаться как-то там повоздействовать. А с людьми бывает так, что работаешь ты, он пришел тебе с низкой самооценкой, совершенно низкой самооценкой, вообще ниже плинтуса. И вдруг у него так вырастает, ты ему взращиваешь так самооценку, что он в итоге начинает ее оттачивать на тебе. Но это хуже не придумать, мои дорогие друзья. По этой причине я даже вот думаю, что нужно ли помогать вообще людям. Людям не нужно помогать. В том плане, что вот психологически их прорабатывать и так далее. Потому что, все в этой жизни оказывается очень интересно. Получается так, что не случайно, да? Не просто так все дано человеку. Если вот у него это есть, то, значит, вот он это заслужил своими действиями, своим поведением, своим недостойным поведением заслужил. Потому что, бывает так, что вот низкая самооценка, ты ему повысишь самооценку, он на тебе решит ее отрабатывать. Это нормально, это ненормально. Просто ненормально это. Это ненормально, дорогие друзья. Понимаете? Это ненормально. Человек должен
голову включать. Иди на других отрабатывай свою самооценку. Приходится вот таких психов просто блокировать и все. Это ненормальные люди. Просто у них нету понятий даже там, да. Ты зачем отрабатываешь на том, кто тебя научил, кто тебе поднял самооценку, кто тебя улучшил, кто тебя сформировал, можно сказать, дал тебе правильные понятия. Ты должен уважать этого человека, а не конкурировать, а не как-то пытаться его продавливать и на нем отрабатывать. Это глупейшие создания, те, кто так делает. Но, уверена, многие терапевты, включая там психологов, психотерапевтов, там, в общем, кто угодно, коучи, тренеры, с этим сталкиваются постоянно, я уверена, просто уверена. Потому что люди – это животные. Ну, и животные бывают более даже благоразумнее, чем многие люди. Как ни удивительно, это правда. Поэтому нужно включать голову, нужно понимать, что... Поэтому в этом и есть опасность. Нужно понимать, что среди людей есть некоторые нелюди. Они не умеют соображать, они не умеют вообще зерна от плевел даже отличить. И среди некоторых даже им все равно, там, с кем заниматься сексом, все равно, абсолютно все равно. Такое тоже. Вот если приспичит, то все. То есть вот здесь даже карта упала сама. Смотрите, здесь какая влюбленная карта. Видите? Надеюсь, YouTube меня не заблокирует. Здесь немного развратная карта. То есть вот влюбленный, да? Я только что сказала вам про это. То есть если он захочет секса, то его ничего не останавливает. То есть все равно, да? На какие-то там моменты, что, например, у человека там, не дай бог, умер родственник, ему сейчас не до секса, но его не волнует, он просто ему приспичило вот сейчас сексом заниматься и все. Или, женщина не хочет его, она замужем за мужем, да, замужем она, да, и муж у нее такой, что его не волнует, то, что она его сейчас не хочет, она устала на работе, там, или там пахала целый день дома, там, на кухню, прибиралась, убиралась, неважно, с детьми возилась, там, у нее нету, лубриканта нету сейчас, она не хочет, у нее нет, сока, ему похрену, то, что нет, есть сок, нету сока, он просто ее возьмет и все, да? То есть это я к тому, что некоторые животные больше, чем животные. И это факт жизни, да? Но не случайно же. Что еще? Да, есть что-то, что скрыто. Есть что-то, что не договаривается. Женщина по той причине не желает иметь дело, потому что, есть обман. Это человек обманывает, да? Вот такой сигнификатор личности. Что в скором времени спешит, гремит и вот-вот будет. Что будет в скором времени? Давайте смотрим. Королева Пентакли. Сложно, много работы у кого-то будет. У кого-то сложность из-за работы. Да? Так, что здесь у нас предлагается, да? Так, шестерка. О, интересно, кто-то получит денежки в скором времени. По финансам тут наладится. Кто-то там, кто был, в общем-то, очень долго в какой-то трансформации непростой. И был какой-то... стопор был, не двигалось все вперед, у кого-то здесь прорыв идет, здесь партнерство хорошее, наконец-то приходит человек, либо у вас улучшаются отношения с бывшим, и он начинает понимать, либо новый кто-то приходит с партнерства. Здесь по финансам улучшается, да. Если где-то что-то очень долго было, что очень долго завязло, там на какое-то время не двигалось вперед и не развивалось, здесь идет победа. Вы получите то, что вы хотите. Но это не для тех расклад, кто силой берет и не думает о том, что это ненормально, да. Здесь идет победа над трудностями, и выбор вы делаете. Наконец вы решаетесь на какой-то выбор, становите на выбор, уйти от, например, манипулятора, от какого-то неадекватного человека, да, связать свою жизнь с более хорошим человеком, который рядом, да, и вы его не замечали. Да, вы выходите в новый путь. Здесь кого-то реально ждет счастливый период жизни. Особенно вот сейчас, когда тепло настанет, у вас прям улучшается вообще жизнь однозначно. Во всех
отношениях, и по деньгам улучшение идет у вас. И что-то вот, как, если вы чувствуете скрытые какие-то вещи, да, где-то вас обманывают, может быть, да, или вы кого-то обманываете, в тайне встречаетесь, пожалуйста, вам советуют завершить, иначе, видите, не очень простая эта ситуация будет. Карта силы рядом, вы можете пострадать от этого, да, карта солнца рядом еще. Ну, кто-то здесь работает, трудится, мало зарабатывает, здесь у вас улучшения идут по финансам, мои дорогие друзья. Да, здесь улучшение по финансам, здесь говорят даже, что у вас период настанет наконец, когда вы будете чувствовать себя молодцом. Похвалите себя, сделаете себя счастливым. В общем-то, самостоятельно вы сможете сделать себя счастливым. Здесь вот король кубков перевернутый. Какой-то есть, да, такой человек, который возомнил о себе. Он считает себя особенным, потому что вы ему, в общем-то, надели корону незаслуженно, этому человеку. Он не заслуживает этой короны. Он слишком возомнил о себе. Видите? Любитель женщин, выпивки, там, развлечений. Да, и поспорить, и поссориться еще любит. Доказать свою правоту. Ой, Господи, в общем, здесь вот так вот. Вы были в иллюзиях, не надо быть в иллюзиях, этот человек не поменяется никогда. Вот так здесь говорят. Если рядом кто-то, кто подворовывает вашу энергию, вы из-за этого подвисаете, и ваша фортуна не двигается. Уйдите в любовь свою, к себе, и тогда у вас поменяется судьба. Смотрите-ка, фортуна здесь у нас. Фортуна тогда повернет колесо в другую сторону. Да, поставьте точку с тем, кто вас, в общем-то, не уважает и не ценит просто как личность. Просто тот сам факт, то, что вы есть такая, если женщины это касается, да. Если мужчина, ну, значит, переворачивайте на себя. Если есть рядом человек, который не ценит, не уважает вас. Да, есть рядом человек. Действительно, здесь вот я вижу здесь мужские энергии. Есть рядом манипулятор, есть такой вот абьюзер. Вот, ну, человек, который мерзкий, он не заслуживает вас, понимаете? Вы ссоритесь с ним постоянно. Вы ему надели корону, а он себе возомнил, что он теперь какой-то сверхособенный, и значит, вас уважать не надо. Вот такого человека, пожалуйста, освободитесь от такого человека. Вот такой бы расклад. Что еще у вас ждет в ближайшее время? Давайте. Ой, дьявол, будьте осторожны, да? Дьявол это как с хорошей стороны, это, в общем-то, какие-то страсти, да, там что-то сильное, как-то очень много всего, да. Ну, от зависимости каких-то освобождайтесь. И, в общем-то, наладится ваша жизнь. Будьте осторожны там от всяких мошенников, от всяких таких, кто продавливает, манипулирует, кто, в общем-то, энергию от вас тягает. Кто-то есть, что-то есть рядом, кто тягает энергию. О чем это? Здесь говорят у нас двойка мечей. Да, закройтесь от всяких неадекватных, нехороших таких людей, которые вас обесценивают. Здесь вот такое вот. Кто обесценивает, закройтесь от него и выходите в новый путь, так как туз жезлов – это прекрасные времена, настанут у вас в ближайшее время, идет расцвет. Здесь росточек начинает расти. Здесь что-то новое приходит, новые отношения, новая какая-то страсть. У всех по-разному проиграется общий расклад. Вы же помните об этом, надеюсь, да? Да, кстати, это вы заказывали, вы просили у высших сил, у рода своего, чтобы жизнь ваша наладилась. И здесь движение действительно будет. Смотрите, ваш род движет вами. Хочет, чтобы у вас наконец наступили перемены к лучшему, заботится о вас. Берегите себя, мои дорогие, я вас обнимаю, целую. Не надо начищать корону тому, кто не заслуживает этого, чтобы потом самим же от них не пострадать. То, что я вам хочу сказать, этот расклад, вот о чем хочет сказать. Целую вас, до скорых встреч, мои друзья, всем пока-пока. Ну и еще, помните о том, что возле нас должны быть люди, которые заслуживают, достойны нас, не надо какого-то там. Есть люди, которые не понимают, что, ну, он не заслуживает.